Всем привет! Это новый выпуск канала на ранчо. Сейчас вот идем после футбола, играли в футбол, заняли первое место. И вот я как раз в бутсах, даже не успел переодеться. Мои туфли снял, четко. И короче, пришло время, пойдем так. Я вам сейчас расскажу кое-что. Так, мы начали небольшой бизнес с Андреем. Закупили носки оригинальные, найковские. Сейчас будем их продавать. Я сейчас их покажу и вставлю видео, как мы играли в футбол. Хорош! Перехват. Гитлер с мячом. Да. Пойдем покажу. Вот носки. Мы закупили вот такие носки. Продаем их по 1200 получается. Заказываем их с Китая. Кто знает Poison, что такое Poison. Через это мы заказываем, через эту компанию, не знаю как это называется, короче, через них мы заказываем. Вот носки. Я внизу прикреплю ссылку на телеграм-канал. Мы занимаемся сами этим. Это не реклама кого-то там, кого-то либо, короче, это только мы делаем. Мы сами вот так мы потихоньку поднимаемся. Колеса крутые. Классные колеса я себе взял. И вот сзади тоже заднее колесо с ними. Крутые, да? Но разницы нет. Типа передние и задние одинаковые. Понял? Короче, застучал движок. Вот такие. Еще небольшой спонсор. Сейчас покажу, в какой команде мы играем, наверное, да? Марина Тим. Штука какая-то непонятная. Это Ярви. Это Ярви. Ярви. Короче, вот здесь вот с этой стороны было все битое. Вставлю фотографии. Вот так вот сделали. Четко сделали. Фары Hello Black. Такую машинку с Ильей видели. Вот такая восьмерка крутая. Такой салон, ребята покрасили пластик. Заморочились. Молодцы, ребята. Вот так вот все. Такие колеса хорошие стоят. Ты хочешь такую машину? Угу. Но у нас 34-ка.
Да? Да, ну 74, братан, вот. «88-й год. 88-й, братан. Хочется. Оп. Егор. Всем привет! Сегодня на канале будет новый выпуск. Не сегодня будет съемка. Выпуск будет попозже. Лет через 500, как он это делает. Вот Жигули. Вот она. Красотка. Только помыть надо колеса. Вот у меня вот такой салон. Который я сложил, если торкнуло, не напрасно я пожил. Кайфовый. Мечтами я на море, но петляю ночью. Настроение пиздец. Короче, Подышать. что еще раз? Золотую трубу вот так сделать и подышать 5 минут. Хорошо. Можешь? А что будет? Будет крюка вот так. Короче, сегодня подснимем, ребята будут учиться водить. Андрюха в основном водить вообще не умеет. Надо догнать, наверное. Да сейчас отгоним. Вот такой простенький выпуск будет, чтобы вы тоже не расслаблялись, смотрели, знали то, что мы еще здесь. Мы просто немного заняты, у нас там работа сутками туда-сюда. Работа с сутками, работа с гусями. Вот. Поэтому, ну, постараемся, чтобы выпуск был смешным, классным, чтобы вам понравилось. Бам. Что, решили все вместе покурить, когда начал снимать? Нет, извини. Если что, не материмся. Так, вот Ильнак садится. Снимай. Стой, сейчас, давай, снимаю. Легко. Он, как я понял, он должен разбить, короче, с щелбана вот эти 3 ореха. Ты не сделаешь. Ты мудак? Ты не сделаешь. Раз, два, три. Руслан, привет! Так, ну постойте здесь. Блять, амбал ебаный. Ты мудак? Ты что снял? Че? Ты нихуя не снял. Ты когда мне... Он еблан, Ты мне дал же ты кончен. блядь. А нахуй ты орехами кидаешь? Ты мудак, я тебе для чего телефон дал? Ты мне включен не дал, я вот взял как рук, блядь. Я ничего не... Я на кнопку нажать надо. Ильнар уехал без меня просто. Я не нажимал. Посмотрим сейчас, что будет. Тебя, блядь, попроси что-то снять. Мудак. И запикайте. Мальнар встрял. Газу дай! Я лечу, мне сносит. Ох, Когда блядь. он едет, сейчас этот пацанчик на велике пострадает. А он назад едет. Что-то какая-то кривая, да? Резкий корни, смотрите, нас летели. По центру. За 200 не отвезете? Ты у нас спрашиваешь. Выходи, дай мне теперь. Я там так обосрался. Не, ну здесь надо мне сесть, короче. Нет, друг, ты можешь даже не ходить. Не, ты можешь успокоиться, братух. Я думал, как там поворачивать. На недельку, да, второго. Меня спрашивают, откуда у меня такая привычка держать вот так руль. А я вам скажу. Я еще не придумал. Что сказать? Ладно. Так, Первая, левая нога сцепления. левая нога сцепления. Первая Вот скорость. так сделать. На скорости, ну, не стоит она. Вот сюда, первая нахер. Медленно отпускаем сцепление. Ага, вот они что. Вот такие моменты тоже происходят. Со скорости, братух. Ага, со скорости убрал. Все нету. Сцепление до упора. Нога уже наготове, Чуть нога. оборот подними. Чуть-чуть. Вот так поиграйся. Вон, вот так поиграйся. Вот так играйся.
Блин. Чуть забор. Блин, правее чуть-чуть. Прямо, прямо езжай. Сцепление вторая, сцепление. Сцепление вторая. Во, езжай. Блять. Сцепление. Возьми сцепление, блядь, сцепление. Третье. О, поехали. О. Выжми сцепление опять. Ничего. Четвертое. Да ну нахуй! Я уже на 4-й сейчас? Да, сцепление выжми. Что еще? Пятое. Да ну нахуй. Пятое. Езжай. Езжай спокойно. Все, теперь сцепление выжимай. Со скоростью убирай. Газ отпусти и притормаживай. Сцепление тоже жми, блядь. Тоже жми сцепление. Даже сцепление полностью и тормаживай. Так, сейчас тормоз могу отпускать? Да. Ну все. Теперь давай вперед, короче, и там развернемся. Ага. То есть вот такая вот суета. Вот так вот, чуть-чуть газиком. Нет, ты сцепление так не бросай, Да братух. ебать, я в ахуе, как его так не бросить нахуй. Зачем ты на скорости заводишь? Ой, я же не знал. Извини. Ничего хуёвого я не сделал? Да, ничего. Все, вот, извиняюсь. Все, завелось. Блять. Спокойно. Без эмоций, спокойно. Ну, куда бы так камеру закрепить, чтобы нас было видно нормально? Вот так. Ебать! Не, все нормально, не переживай. Главное, не переживай. Затормозить сможешь? Ну, сейчас она заглохнет. Бля, все. Сцепление, тормоз. Вот. Ой, сука, почему ты забываешь про сцепление? Не знаю, я его все ебал. Бля, Со скорости сними. Вот. И заводи. Все, отпусти. Я забываюсь. Так, вот так. Да, Сейчас теперь назад? заднюю, да. Тоже надо с газом или Ну, может быть? конечно, с газом, да. Даже побольше чуть. Надави на нее. Все, я сейчас... Не, Ага. Сейчас медленно отпускаю. газу дай. Блядь. Да я ебал, как... Ты он- медленно отпускаешь, а потом просто его бросаешь. Хорошо. Со скорости сними. А, сейчас покатить. Ну, сцепление выжми. Потише. Газ чуть подай, видишь, она не заводится. Газ будем наказывать? Чуть, да, чуть. Ебаный стос. Ну, надавить на нее надо, понял? Вот. Надави на нее, братан, и вправо. Да, вот. Вот. Сейчас мы что делаем? Отпускаем. Потихоньку, бля, братан, ты потихоньку отпускай сцепление до того момента, когда поймешь, что она катится. И на этом моменте еще медленнее ты должен держать сцепление, газку поддавать, понял? Ты должен... Иди газку поддай. Во, газку. Ты разворачиваешься куда, братан? А ты водить умеешь? А? Водить умеешь? Нет. В натуре? Да. Похуй! Егорак, похуй! Миллиметраж. Миллиметраж, такой. Ты же умеешь водить. Похуй! Егорак, похуй! Да-да, там резкий будет поворот, если что. Не, салончик у меня, конечно, кайфовый. Камон! Давай назад. Надавить надо. Надавить на него. Вот. Сейчас я надавлю. Что, тяжело? Я надавлю, блядь. Сейчас я надавлю, блядь. Сейчас я надавлю, блядь. Сейчас я надавлю, блядь.
Тормози! Плохие тормоза. Ну чё, ребят? Все нормально. Ну и так, первая проблема, с которой мы смогли столкнуться, это вырвало колесо. Не знаю, в чем была проблема, но это не очень хорошее начало. Я здесь хотел поддомкратить, у меня все помялось. Жду пацанов. Поставим колесо и поедем дальше. Это Когда у тебя- садишься в Жигули, вот когда покупаешь Жигули, себе там в комплекте грязные руки. Молодежь хотела большую мощность за низкую цену, и производители давали им такие машины. И тогда, в 60-х, родился новый термин – мускул-кары. Отсюда. Здесь нет подушек безопасности. Внесу тебе немного ясности. Эта тачка, огненная штучка. На рукоятке янтарная ручка. Кайфуешь с того, что собрал ее сам. Салон элегантный, кош сам. Так уныло скрипит багажник. Мы его вроде смазали дважды. Колпаки после лютой гальваники слепят всех, вызывая панику. Скрипучие диваны, ох, как я люблю эти скрипучие диваны. Подвеска на пневме качается медленно и очень упрямо. Дорога под ней становится веселой и немножечко пьяный. Впереди диван не на двоих, а на троих. Слышь, под капотом не 2, 7 литров и 8 малыш. С крейсерской скоростью трехтонник застилает в район. Атмосферным басом он уничтожает спальный фон. Сколько тебе лет, говоришь, 17? Да. Базара нет. Вот такая у них Жига. Колеса, конечно, надо менять. Твоя? Че, ребята дали прокатиться, короче. Сейчас покажем ребятам, может. Что-нибудь покажем. Впереди диван не на двоих, а на троих. Слышь, под капотом не 2, 7 литров и 8 малыш. С крейсерской скоростью трехтонник застилает в район. Атмосферным басом он уничтожает спальный фон. А крутые перцы рассекают по районам на роскошной классике, на роскошной классике. А крутые перцы рассекают по районам на